авторы долго думали, как же сделать дневную фурию. И они решили на типе беззубика сделать, только поменьше, мордочку потоньше. И все вот так. И у них получилось вот это создание, в которое они очень долго трудились. Хотя не очень, но все равно получилось красиво. И наконец-то вышел фильм. Подписывайтесь на канал и ставьте лайки. Пожалуйста. Вы были на канале Королева Драконов Стихийные животные. Всем пока. Ладно, сейчас.